Всем привет! Вы на канале Вика Вика, и сегодня мы будем ставить эксперимент. Мы возьмем мыло, чуть-чуть спрыснутое водой, и мы его поставим в микроволновку. Оно расплавится, но что будет с ним? Что дальше будет с ним? Ну, в общем, я сейчас поставлю его в микроволновку. На камере этого не видно, но сейчас в микроволновке происходит, как будто это мыло, оно становится как облачко. Это выглядит очень красиво. Ух ты, какое оно стало большое. Жалко, на камере этого не видно. Ну, думаю, хватит. Посмотрите, что у нас там. Это мыло стало как облачко. Сейчас я покажу вам его. Смотрите. Это как облачко. Я трогаю палочкой, потому что это горячее очень. Но пальцами тоже можно. Внутри очень горячее. Кстати, внутри оно почему-то стало желтым. Ну а если взять снаружи, оно чуть-чуть, ну тепленькое такое. Его можно скатать в шарик, вот так вот. Но также его можно сломать. Если взять вот так вот аккуратненько, он похож на вату. Внутри очень, я повторяю, очень-очень горячее. Если вот так вот делать, то как будто мыло там не расплавилось. Но вообще получилось интересно. Кто хочет, кто захочет, можете поставить такой же эксперимент у себя дома. Это очень классно, советую вам. Вот. Я взяла его, и вот так вот оно выглядит снизу. Как губка, да? Да, она как губка, и оно ломается. Затвердело уже? Оно затвердело. Наверное, мыться можно таким. И, скорее всего, им можно мыться. Этим облачком можно мыться? Скорее всего, этим облачком даже очень можно мыться. Ну, я думаю, давайте попробуем помыть руки. Ну, это я сделаю потом, за кадром. В следующем видео я расскажу, получилось у меня помыть руки или нет. Ну, а так, если раскрошить его, то ощущение, как будто руки намазаны каким-то кремом. Но этот эксперимент получился на отлично. Повторяю, кто хочет, можете проводить такой же эксперимент дома. Понадобится только мыло, чуть-чуть, капельку прям сбрызнутая водой. И после этого нужно поставить в микроволновку. И получится такое же облачко, как у нас. Но я его уже раскрошила. Как-то это все выглядит вот так вот. Оно уже, кстати, остыло. Если нажать на него, с легкостью оно ломается. Твердое. Ну, чуть-чуть твердое. Вот. Думаю, на этом видео можно заканчивать. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на меня, ставьте лайки. И всем пока!